Гармошка, баян – это инструменты, под которые любой простой человек учится, вернее, поет частушку. Вот есть такая форма, короткая, точная частушка музыкальная, да, форма. И поют все. Я думаю, что ты тоже. Вот ты поешь частушки? Пою. Давай послушаем. Частушки есенинские. Вот, это серьезно уже. Подожди. Я вот не слышал ни разу никаких частушек есенинских. Это просто интересно. Ну, это дело в том, что стихи Сергея Есенина, музыка моя. Ну, как вот музыка? Как, вот, музыка, вообще. можно сказать, народная, собранная. Ну да, музыка нормальная. Своей аранжировки. Аранжировка. Вот, как бы вот так сказал. Вот это интересно. Есенинские частушки под баян. Дуют ветры, дуют буйны из куста орехова. Ты скажи, моя зазноба, с кем вчера проехала? Раз, любезный мой товарищ, с одной ложки я лепил, с одной ложки я лепил, у меня Милочку отбил. Под окошком следа нету, видно, кони вымели, а моей милашки нету, видно, замуж выдали. Погуляйте, ратнички, вам последние празднички, лошади запряжены, сундучки улажены. Нет, забели цветочки, в поле приулянули. 19 годочков на войну отправили. Сядьте, пташки, на березку, на большой зеленый клен. 19 годочков здесь солдатик схоронен, здесь солдатик схоронен, здесь солдатик схоронен. Николай, вот твои любимые песни, вернее, исполнители, Муслим Магомаев, да, Лев Лещенко, Валерий Ободзинский. Хотелось бы вот послушать сейчас на этой передаче сегодня одну из песен, любимых песен кого-то из этих исполнителей. Ну, конечно же, первое место принадлежит Муслиму Магомаеву. Это мой любимый певец. Вот. Но исполним мы, наверное, романс «Кони, звери» из его репертуара. Мы с удовольствием послушаем, и телезрители, думаю, тоже. Там за белой пылью в замети скользя небылицей былью жаркие глаза былью
былицей, очи предо мной, так быстрей же птицы шибче коренной. Ой, вы кони, кони звери, звери кони, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех. А глаза сияют, ласкою маня, не меня встречают, ищут не меня, только жгут без меры из-под темных дуг. Эй, чубарь мой серый, задушевный друг, ой, вы кони, кони звери, звери кони, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех. Я рыдать не стану, в дурь не закучу, я тебя достану, я тебя умчу. Припадешь устами, одуришь, как дым, в полынью с конями к черту полети. Мой вы кони, кони звери, звери кони, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех, черные да серый, черные да серый, черные да серый да медвежий мех. Уважаемые телезрители, мы продолжим дальнейшую встречу с Николаем, наверное, уже в следующей передаче, там, где вы узнаете о его творческом пути, о большом, счастливом творческом пути. Сегодня он уже поет с оркестром «Малахит», и об этом в следующей передаче. Спасибо, Николай, за то, что сегодня был у нас в гостях. Спасибо. А вы, уважаемые телезрители, пишите нам по адресу 454-113, город Челябинск, площадь Революции 4, программа «Искры камина». И будет вам песенное счастье.